Бисмилля, алхамдулилля, вассаляту вассаляму аля расулилля. 111 сура Корана, сура Аль-Масад, пальмовый волокна. Аллах Всевышний говорит в этой суре: «Во имя Аллаха милостивого милосердного, да пропадут пропадом руки Абу Ляхаба, и сам он пропал. Не спасло его богатство и то, что он приобрел. Он попадет в пламенный огонь. Жена его будет носить дрова, а на шее у нее будет плетеная веревка из пальмовых волокон». Эта сура связана с жизнеописанием пророка, с сирой пророка, саллаллаху алейхи. Поэтому, чем лучше человек знает сиру, тем лучше он понимает Коран. Дядя пророка, саллаллаху алейхи, Абу Ляхаб, не только не уверовал в пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи, но и стремился отвратить людей от ислама, противостоял призыву и обижал посланника Аллаха, саллаллаху алейхи. Когда тот в первый раз поднялся на холм Сафа и призвал людей уверовать в него и поклоняться одному Аллаху, Абу Ляхаб сказал: «Таббалляк, да пропади ты, ради этого ты нас собрал». То есть он при людях унизил пророка, саллаллаху алейхи, оскорбил пророка, саллаллаху алейхи. «Саясля наран дата ляхаб». Он попадет в пламенный огонь, он войдет в пылающий огонь вместе со своей женой Джамиль, которая носила колючки и разбрасывала на дороге, по которой ходил пророк, саллаллаху алейхи. Она помогала своему мужу совершать грехи и распространять клевету в адрес пророка, саллаллаху алейхи. Выводы, которые мы можем сделать из этих аятов: высокое положение пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи. Ведь сам Аллах, субхану ва тааля, он защищает честь пророка, саллаллаху алейхи. Одно из самых гнусных дел – это вред пророку, саллаллаху алейхи, которое обрекает человека на самое тяжелое наказание. То же самое будет с теми, кто пошел путем Абу Ляхаба, кто оскорбляет пророка, саллаллаху алейхи, кто издевается над ним. Тяжелая несчастная жизнь в этом мире и вечное суровое наказание в аду, унижение. Не спасло его богатство и то, что он приобрел. Ни родственные связи, ни имущество не поможет Абу Ляхабу в судный день. Абу Ляхаб был родным дядей пророка, саллаллаху алейхи, но он использовал милости, которые дал ему Аллах, субхану ва тааля, в борьбе против ислама. И поэтому человеку важно использовать те блага, которые дал ему Аллах, субхану ва тааля, в подчинении Аллаху, приближаться с помощью этих благ к Аллаху, субхану ва тааля. Также в этой суре доказательства и знамения Аллаха, субхану ва тааля. Аллах не спасал аят правдивости пророка, саллаллаху алейхи, при жизни Абу Ляхаба. В этой суре сказано: он попадет в пламенный огонь. То есть при жизни Абу Ляхаба было сказано, что он попадет в огонь, он попадет в ад, то, что он умрет неверным. Так и произошло. И Абу Ляхаб даже не пытался, даже внешне не пытался принять ислам, чтобы опровергнуть Коран. Он умер неверующим. Также вывод, который мы можем сделать из этого аята, то, что необходимо постоянно помнить про следующую жизнь, что мы предстанем перед Аллахом, субхану ва тааля, или рай, или ад. То есть в соответствии с делами человека, человек попадет в рай или в ад. И тот, кто постоянно помнит про следующую жизнь, вспоминает рай, судный день, то, что он предстанет перед Аллахом, субхану ва тааля, он исправит свои дела, он будет остерегаться грехов. И поэтому первые суры, которые были ниспосланы пророку, саллаллаху алейхи, они напоминали человеку про следующую жизнь. Важно постоянно вспоминать про следующую жизнь, и это станет причиной того, что человек исправит свои дела. Также вывод, который мы можем сделать из этих аятов: нужно опасаться плохих друзей, плохих спутников. Жена Абу Ляхаба помогала ему в зле, и оба они вошли в ад. Говорят, друг – это тот, кто тащит тебя, это тот, кто тянет тебя. Ас-сахибу сахиб. И поэтому нужно остерегаться плохих друзей. Также нужно уделять внимание своей семье, то есть воспитывать своих детей, свою жену, воспитывать в духе ислама, уделять этому времени, объяснять им, призывать их. Абу Ляхаб и его жена сделали целью своей жизни вред пророку, саллаллаху алейхи, сбивание с пути от ислама, и приложили все свои усилия. Сегодня многие последователи ислама должны серьезно отнестись к обязанностям, к своим обязанностям, и приложить все усилия ради возвышения ислама, ради защиты религии Аллаха, субхану ва тааля. Мы видим, как приспешники зла, как Абу Ляхаб, те люди, кто последовал его путем, последователи куфра, они принимают усилия. Ради чего? Ради лжи. И последователи истины, они должны тем более, то есть
прилагать все усилия ради возвышения этой религии. Также из этих аятов мы делаем вывод о том, что важность выбора праведной жены. Жена Абу Ляхаба помогала своему мужу в неверии и побуждала его в послушании, упорстве. И в судный день она будет собирать дрова и бросать в адский огонь, чтобы он усилился в наказании его мужа. И поэтому важно, выбирая жену, в первую очередь смотреть на степень ее имана, на ее ахляк. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.